сказать вам большое спасибо за то, что вы нашли время, пришли на эту встречу. Вот. Я, к большому сожалению, хочу извиниться от нашего кандидата, он сейчас подъезжает сюда, у нас совпало, к сожалению, мероприятие на Степном, день квартала, вот его не вырывали. Сейчас он подъедет буквально. Пока он подъедет, я позволю, чтобы вас не загружать информацией и так далее, по-нормальному, по-человечески перегреть вам. Говорить буду с вами, как житель Артемовского района, я говорю с вами как председатель Артемовского районного совета. Свою депутатскую деятельность я начинал с депутатства с Квартова АИО несколько лет назад. Поэтому проблемы и по работе, и по депутатству достаточно мне хорошо известны. На сегодняшний день, скажу честно и откровенно, почему? районная партийная организация и партия региону идет по пути того, чтобы поддержать кандидатуру Гончарова Владимира Александровича. Первое. На сегодняшний день, скажу откровенно, формируется парламент из числа представителей по партийным спискам, и из числа мажоритарщиков. Когда были партийные списки и будут, значит, Чувство ответственности за территорию в частности, за Артемовский район избирал представителей партии регионов, но, к сожалению, конкретного контакта с жителями, с избирателями, с проблемами кварталов, с проблемами частного сектора, ну практически очень сложно с кем-то конкретно разговаривать. Есть представители в Верховном Совете, а разговаривать то, по проблемам района они очень сложно и тяжело. На сегодняшний день, на, сегодняшний, на протяжении нескольких лет, работаем с фондом Гончарова Владимира Александровича. С его помощью занимаемся вопросами частично. Все проблемы невозможно решить. В районном совете не потому, что я прикидываюсь, но, допустим, удалось сделать нам 13 улиц, отгребировать э, э, и шлаком отсыпать. 8 улиц и 2 из них квартала восстановить посвящением все, что есть с финансированием. И не потому, что я там, э, ну, извините за выражение, дурак или не хочу. Есть желание действительно территорию района благоустроить. Знаю проблемы квартала района, частного сектора, прилегающих территорий всех. Понимаю все великолепно. На сегодняшний день с помощью Гончарова нам удавалось и удается сделать уже достаточно много вопросов. Скажите, какие? Вопросы, я не буду говорить, скажите, какие большие вещи, то, что он является э, инвестором кардиологического центра, то, что он принимает участие в работе, допустим, спилки деревьев, то, что он, допустим, устраивает детские площадки, то, что он устанавливает э, остановки э, общественного транспорта, освещение, и, э, ремонтирует школы, помогает и так далее, и так далее, и так далее. Но на сегодняшний день он лично от себя, как жителя района, есть такое понимание ситуации с тем, что человека, которого мы рекомендуем, партия рекомендует, прошли все партийные собрания везде, выдвигался один человек. Один. Дошли до конференции. Партийная конференция приняла решение. Одна. Вернее, извиняюсь, первая поселковая Ленинска, городская Александровская, районная Артемовская, городская, областная, съезд вот эти все инстанции приняли решение о данной кандидатуре. Чисто от совета, от нас, жителей района, как я себе представляю. Первый, Гончаров Владимир Александрович, проживает на территории Артемовского района. Детвора, жена, живут, работают в районе и учатся в школе у нас, 41 -й. Сам вырос с этих мест, он сейчас расскажет. Будет. Ну, он, он будет вот программу больше.